Мне не нравятся сервисы, которые... Мне не нравится сам подход. Когда сначала блокируют, а потом начинают создавать свои сервисы. Вот обратите внимание, как в Китае было. WeChat, он вырос с момента, когда еще не было других ни WhatsApp, ни Telegram. То есть они развивались как бы в своем русле, развивались, а потом уже только других они так. Очень важно не копировать один в один. Ну вот как был YouTube, там стал Рутюб. Да, абсолютный аналог. Очень важно, чтобы была альтернатива, чтобы это были разные соцсети. Вот есть Инстаграм, он по-своему хорош, есть ТикТок, он по-своему хорош. Нужно придумывать. В России мы умеем придумывать интересные продукты. В свое время Яндекс победил Google, но в честной борьбе, вот прям по-настоящему. ВК в прошлом тоже достаточно успешно конкурировал.